Самосуд над воспитательницей устроили родители одного из детских садов в Шанхае. Девушку публично избили и заставили извиняться на коленях. А все дело вот в этом видео. В сети появились кадры, как воспитатель бьет детей и заставляет их употреблять в пищу васаби. Это острый японский соус. Когда кадры увидели родители, они были в шоке и решили сами исправить ситуацию, не призывая на помощь полицию. Причем все свои действия они фиксировали на видеокамеру. Девушку избили, насильно накормили васаби, а финалом стихийного процесса стали извинения. Перед большим залом дама встала на колени и кланялась. Стоит отметить, что эти неприятности для девушки не закончились. Полицейские все же вмешались в ситуацию. Провинившегося и покаявшегося воспитателя уволили. Лишили работы и руководитель детского садика. Не исключено, что и родителей накажут за самосуд.